Там некоторые из Западной Украины мне звонят и говорят: езжай к себе на Россию, да? Так вот я вам скажу, у меня здесь могилы моих прадедов с 1887 года. Я у себя дома. Мой дед, Лымарь Николай Алексеевич, герой Великой Отечественной войны, снайпер. Про него снят фильм на основе документальных событий. И я вам говорю, на своей земле я либо добьюсь победы, либо погибну. Я не буду текать. Я не буду прятаться, я не буду прятать лицо. Вы говорили, что мы быдло. Так вот, кто там? Тарута, Ахметов, Порошенко. Да это вы быдло, это вы забыли, скоты, кто вас сделал олигархами, кто работал день и ночь, не покладая рук, кто выращивал пшеницу, кто качал нефть и газ, который вы продавали миллионами кубов. Это вы, быдло, скот, забывшие своих людей, свой народ. Это вы, быдло, устраивали эти революции, не думавшие ни о людях, ни о ком. Это вы, быдло, показываете им по телевизору ложь, сплошную ложь, зомбируете людей и настраиваете против нас. Это вы, быдло, под оружием автоматов гоните 18-летних пацанов на смерть, на наши пушки и на наши пулеметы. Так вот, вы, быдлота, если даже мы до вас не доберемся, но я вам обещаю, что мы доберемся. Не мы, так другие доберутся до вас. Но вам не будет места ни на земле, ни на том свете. Этого я вам обещаю, это я вам гарантирую. Вы сейчас смотрите, может даже улыбаетесь, а где-то внутри что-то дрожит. Готовьтесь, суки, мы придем за вами. Мы обязательно придем за вами. Победа в любом случае будет за нами. Даже если мы погибнем, люди прозреют и во Львове, и в Черкасах, и в Виннице, и в Полтаве. Люди поймут, что умерли такие же слесаря, такие же пекаря, такие же водители, которые работали честно, просто говорили на русском языке. Что бы сказали люди Львова, если бы их принудительно 20 лет заставляли разговаривать на русском языке? Что бы сказали люди Черновцов, если им бы в землю закачивали химические отходы? Что бы сказали люди Винницы, если бы их детей расстреливали? Подумайте, скоты, скоро люди это поймут. И люди придут за вами. Вы без людей никто и ничто. И никакие счета в банках вас, суки, не спасут. Вам гореть в вечном огне. Это я вам говорю с любовью. Чтоб не замыкать на себе карму. Карму ненависти и злости. Я буду вас убивать с любовью. Каждого из вас. Твари. Мне обещали должность начальника трибунала. Так вот, скоты, готовьтесь. Вы представляете, что с вами сделает этот начальник трибунала? Подумайте, подумайте, только не с жопой. Ко всем остальным олигархам просьба в добровольном порядке в новой республиканской Украине, которая будет находиться в скором времени целиком и полностью в составе Российской Федерации, я предлагаю вам добровольно передать те предприятия, которые вы незаконно приватизировали. Мы теперь знаем, что такое приватизация. Это разделение людей на очень богатых и очень бедных. Вы передаете предприятия. Все детские, школьные, больничные, медицинские учреждения, всю добывающую промышленность, перерабатывающую промышленность вы отдаете в муниципальную собственность. Каждое предприятие должно принадлежать жителям того города, в котором оно находится. Верните профсоюзы, верните пионерские лагеря, верните больницы, детсады, все верните назад. Уберите свои строения из заповедников, прекратите по пьяни стрелять в запрещенных животных, прекратите промышленный вылов рыбы, почистите водоемы. Если вы это сделаете добровольно, то, как граждане Украины, вы останетесь гражданами Украины. Если же вы этого не сделаете, все будет конфисковано, вы будете расстреляны за жестокое отношение к гражданам этой страны.